Из всех птиц африканской саванны, возможно, нет более удивительной, чем один из видов птиц-носорогов — рогатые вороны. У самки в гнезде всего один птенец. В сообществе рогатых воронов, в которых семейные группы возглавляются самками, внешне все кажется благополучным. Однако тайные трагедии сопровождают их жизнь. Шагающие птицы. Фильм Саймона Тревора. Много дней самка рогатого ворона не покидает гнезда, расположенного в дупле гигантского сухого дерева. Только сейчас, на исходе дня, когда вся группа возвращается домой, ей приносят еду. Остальные взрослые члены этого семейства – самцы. Помогают самке в выращивании птенца. Приближается гроза, и дождь вот-вот начнется. Эту картину рогатые вороны видят из поколения в поколение. Возможно, эти гигантские деревья у реки Вуа в Кении использовались ими для гнездования задолго до того, как они засохли. Когда солнце, наконец, прячется за грудами туч, дождь начинает поливать землю. Именно в этот момент самка решает покинуть гнездо и встретиться с другими птицами, устроившимися на ночлег неподалеку. Шестинедельный птенец уже достаточно взрослый для того, чтобы на некоторое время остаться одному. Как и все доминирующие пары рогатых воронов, эти двое, главы семейства, несколько минут в начале нового дня проводят наедине. Их птенец наверняка проголодался после длинной холодной грозовой ночи, поэтому еще задолго до восхода солнца они отправляются на поиски корма в мокрой траве. Для юной антилопы импала дождь означает свежие зеленые побеги. Всем в Цаво дождь приносит облегчение. Хотя отец птенца и готов лететь к дереву, на котором расположено гнездо, и покормить его, он чувствует что-то неладное. Дело в том, что ночью во время бури подгнившее дерево рухнуло. Птицы знают, что это дупло в лесу и есть то самое убежище, в котором еще вчера они могли удобно и успешно выращивать птенца. И они, по-видимому, понимают, что где-то внизу лежит разрушенное дерево, а там их погибший птенец. Отец погибшего птенца, кажется, еще лелеет надежду на то, что малыш, возможно, остался невредимым под поломанными ветками. Но самка знает, это бесполезно. Зачастую сообщества рогатых воронов представляют собой достаточно разобщенную группу, но смерть птенца, по-видимому, объединяет семейство под влиянием истинного горя из-за утраты. Именно самка отворачивается первой. Нет смысла оставаться дольше. Ее крохотное семейство утратило перспективу увеличиться на одного члена, перспективу на будущее.
Год спустя, поздним вечером, мы видим, что самцы прилетают на место гнездования, принося с собой корм и гнездовой материал. Птицы заинтересовались уже другим участком леса вдоль реки, перелетая с дерева на дерево и издавая громкие крики, которые слышны долгое время в ночи, когда луна уже высоко в небе. На следующее утро самка покидает самцов, кормящихся в траве. Она летит в сторону противоположную, той, где они провели предыдущую ночь. Самка намерена выбрать новое, наиболее удобное место для гнезда. Она выбирает дупло высоко на дереве, которое выглядит достаточно прочным, чтобы устоять при сильной буре. Ее супруг, тем не менее, все еще продолжает кормиться внизу. Два других, более молодых самца – это, возможно, сыновья прошлых пометов. Ее супруг обычно первым из самцов возвращается к гнезду. С тревогой он проверяет, все ли в порядке. Только когда он уверен в том, что никакой хищник не следит за ним, он направляется к гнезду. Но он там долго не задерживается. Он должен лишь передать самке корм. Самка иногда все же покидает гнездо, но только на несколько минут. Бабуины – известные разбойники, ворующие яйца, и они мгновенно могут воспользоваться ее отсутствием. Хотя бабуины сейчас интересуются только семенами под деревом, но их явное присутствие заставляет птиц быть начеку. Бабуины могут убивать не только птиц, но даже маленьких антилоп. Самцы бабуинов сражаются между собой, шумно решая свои проблемы. Но крупные самцы бабуинов могут загонять более молодых на дерево, и тогда сидящая в гнезде самка может быть обнаружена. Самка может только слышать, что происходит снаружи. Она не рискует высунуться и обнаружить себя. Слоны ненавидят всех мелких животных, шныряющих по кустарникам буша, из-за того, что их трудно разглядеть как следует. Три самца, приносящие запас корма для самки, должны оставаться у гнезда. Сегодня жаркий день, и она голодна. Но ей приходится ждать, пока самцы выберут, что же ей дать. В этот раз только насекомые, листья и достаточно большая палочка. А два других самца опять в поисках пищи. Самка все-таки избавляется от палочки.
Прошел уже месяц после того, как первое яйцо было отложено. Самка почти безвылазно сидит в дупле, в то время как три самца постоянно курсируют от гнездового дупла и обратно, часто возвращаясь после захода солнца. Их взмахивающие крылья делают их похожими на ведьм на фоне Луны. Ее второе яйцо было отложено через 3 дня после первого. С каждым днем самка выглядит все более беспокойной. Иногда она слетает вниз для того, чтобы быстро искупаться в пыли. Может быть, она страдает от вшей, или теснота в гнезде не дает ей возможности как следует почистить перья клювом. На 30-й день оба яйца спокойно лежат в гнезде, а она гуляет вместе с другими членами семейства. Кажущаяся идиллия скрывает напряженное социальное соперничество в группе. Каждый птенец вырастает в надежде на то, что он займет главенствующее положение в семействе и сможет дать продолжение роду. Но для того, чтобы остаться в группе, старший сын должен смириться с положением раболепного подданного. Даже если в результате несчастного случая он сможет вытеснить отца, спариваться он не сможет до тех пор, пока не умрет мать. А ее место не займет другая самка. Мать подхватывает то, что сын предложил ей, в то время как отец ревниво наблюдает за ними. Вызов – это их манера поведения. Это семейное соперничество может вспыхнуть в любое время и длиться годами. Даже если старшему сыну уже 15, он может прожить еще 25 лет, все годы подавляясь отцом и пытаясь одержать верх. Птенцы-самки маскируются под самцов, по крайней мере, в течение 6 лет. Когда их мамаша, наконец, распознает самку по маленькому голубому пятнышку на красном фоне, она выгоняет ее. Иногда ее терпят в группе, но только в том случае, если молодая самка признает господство матери. Одиночные самки могут перемещаться на расстоянии до 60 километров от родни. Но если они остаются одинокими, их все же допускают на территорию семьи. Одинокие самцы могут уходить из одной группы и присоединяться к другой, только на условиях подчинения. Иногда внутреннее напряжение в группе не проявляется. 3 самца отправляются патрулировать свою территорию, которая составляет до 100 квадратных километров. Их странные крики могут слышать соседние группы. В 40 дней истекло, и на свет появляется первый птенец. Но его глаза не открываются еще в течение 10 дней. Самка отказывается принимать корм от самца. Возможно, этим она показывает, что в гнезде появился кто-то еще, кого тоже надо кормить. Когда птенец очень мал, все взрослые держатся как можно ближе к гнездовому дереву. Ведь поблизости изобилие корма, и их длительные пешие походы вполне естественны. Самка отлучается только на несколько минут. Она должна слышать, если птенец в гнезде проснется. Ведь пищащий птенец может привлечь хищников, таких как бабуины и леопарды.
То, как самка забирается в гнездовое дупло, вне зависимости от того, птенец там или яйцо, указывает на особую осторожность. Отец птенца следует за своей супругой до гнезда, но даже ему разрешается провожать ее только до входа. Отец знает, что птенца надо постоянно кормить. Яичная скорлупа уже сыграла свою роль. Самка выбрасывает ее наружу для поддержания в гнезде чистоты. Здесь изобилие стрекоз и кузнечиков, и ловить их легко. Папаша методически собирает их одного за другим. Старший сын поджидает с материалом для гнезда. Через 3 дня можно услышать из гнезда писк второго птенца. Но уже вскоре этот второй птенец лежит мертвым у подножия дерева. Выжить допускается только одному, второй обречен на смерть. Возможно, второе яйцо – это мера безопасности в том случае, если первое оказалось неоплодотворенным, болтуном. Хотя и кажется странным, что мать не съедает его. Мусор в гнезде может привлечь муравьев. Поразительно, как этим огромным клювом ей удается захватывать крохотных муравьев и точным движением забрасывать их в горло. По мере подрастания птенца самцы начинают заниматься поисками корма на территории, удаленной до 3 километров от гнезда. Самка все меньше и меньше времени проводит в гнезде, но при поисках корма для себя и своего птенца все еще старается не терять из вида гнездовое дерево. Отец летит над травой и высматривает супругу. И вот гнездо уже совсем рядом. Впервые обнаружив ее отсутствие, он сможет сам покормить птенца. Когда самка возвращается, он не отодвигается и даже пытается отобрать корм, который она принесла, и дать птенцу. Самец еще пытается удержаться у гнезда. Кормить птенца – это и есть та потребность, которую инстинктивно испытывает каждый из рогатых воронов. Ведь выживание птенца – это уверенность в том, что род продолжится. Крики, слышащиеся из дупла, показывают, что птенец силен и здоров. Самка возвращается с чем-то другим. Когда приближается ее старший сын, самка пытается не дать ему подойти слишком близко к гнезду и ради этого забирается в него. Однажды она решается, и старшему сыну, наконец, позволяют сбросить свое подношение и внести таким образом вклад в выращивание птенца. Теперь все 4 птицы оставляют птенца одного на долгие часы, так как они осуществляют пешее патрулирование территории. Удивительно, что эти шагающие птицы за день могут проходить с десяток километров.
Наконец, мать и отец возвращаются к гнезду. Можно видеть, как осторожно они несут птенцу наилучшую добычу. Их приближение выглядит как соревнование по спортивной ходьбе с небольшими пробежками, где полет считается мошенничеством. Змеи, ящерицы, птицы – все самое вкусное собрано для драгоценного птенца, который должен войти в эту замечательную группу плотоядных птиц. Самка возвращается первой, но что-то не так. Не слышно призывного крика птенца. Это может означать только одно – он погиб. Опять все их усилия пропали даром. Выбор превосходного дупла, постоянное патрулирование территории и даже нескончаемая охота за кормом. Тельце птенца все еще там. На голове у него видна рана, которую нанес, вероятно, какой-то хищник, бабуин или хищная птица. Жертву, погибшую при таинственных обстоятельствах, покрывают муравьи. Опять это семейство переживает трагедию, угрожающую гибели рода. Вы хотите, чтобы... Несмотря на потерю их последнего птенца, это семейство рогатых воронов пока еще вместе. 4 птицы, мать, отец и взрослые сыновья, большую часть времени проводят, вышагивая по земле. 2 последние попытки обзавестись потомством закончились трагедиями. Но 2 года – небольшой срок для этих птиц, ведь продолжительность их жизни может составлять и 40 лет. Подростки и молодые взрослые птицы любят играть, и младший сын этой пары не исключение. В Саво растут противные крохотные колючки, которые могут впиваться в лапы. Он поймал крохотную ящерицу, а это означает, что у семейства рогатых воронов опять есть маленький птенец. На этот раз гнездо расположено на противоположном конце их территории. Самец вновь сосредоточен и озабочен. Он несет мышь. Поразительно, но птенец без труда глотает мышь. В этом году дожди начались рано. Внезапные наводнения приносят неожиданную удачу полузатонувших животных, чем мгновенно воспользовались рогатые вороны. Известно, что рогатые вороны очень сильные птицы и могут убивать даже крупных ястребов, но африканский марабу с его длинными ногами и мощными крыльями одерживает над ними верх. После бури первое блюдо – это абсолютно промокший скорпион. А потом пиршество из змей и пауков. Мамаша просто наблюдает, как ее малыш расправляется со змеей.
Еще до того, как он проглотил половину змеи, он инстинктивно захватывает предложенного сцинка. Создается впечатление, что всей этой пищи слишком много для маленького птенца, но мать не проявляет видимого беспокойства. На следующее утро группа уже не собирается вместе. Дело в том, что птенец в гнезде опять погиб. Может быть, он задохнулся, и опять, уже в третий раз мы видим трагедию в этой семье. И снова год спустя самка ведет группу в свободный поиск места для гнездования. Самец несет гнездовой материал. Они не обращают внимания на прошлогоднее гнездо, благополучно использованное египетскими гусями. Они методично перемещаются по лесу вдоль реки Вуа, осматривая множество дупел и отвергая их одно за другим. Доминирующий самец находит огромное дерево с множеством дупел, но с земли трудно определить, какое же может подойти. Как только самец подлетает к одному из них, впервые в поле нашего зрения появляется самка. Возможно, она уже знает, что это дерево приемлемо. Тем не менее, самец ведет себя почти как рекламный агент, демонстрируя ей это жилище. Самке прекрасно известны все требования к месту гнездования, и она тщательно исследует его. И после этого она отвергает выбор самца. На следующий день самка все еще там, но самца не видно нигде. Найдя змею, она старательно убивает ее своим сильным клювом. Странно, но она ее не съедает. Самец появляется на ее призыв. Но и ему она не отдает змею, у нее какие-то другие соображения. Самка делает быстрые шажки, побуждая самца следовать за ней. Самка взлетает. По-видимому, она собралась далеко. Самец летит тоже. Он не должен терять ее из вида. Сейчас уже вечер, и бегущая самка оборачивается, чтобы посмотреть, следует ли он еще за ней. Несколько сконфуженный, он виден позади. Она опять улетает. Самец летит следом, стараясь не потерять ее в сгущающейся темноте. На следующее утро в 10 километрах отсюда мы видим, что самец кормит самку, сидящую в дупле, расположенном высоко на огромном дереве. Наверное, она нашла гнездо. Еще один самец из их семейства тоже с ними. Это место на первый взгляд кажется идеальным для гнезда, но оказывается, что главные враги этих птиц бабуины тоже его облюбовали. Большой бабуин вскоре обнаруживает самку, сидящую в гнезде. После этого он усаживается на ветке и ждет.
На закате доминирующий самец, распластав крылья, подлетает к дереву, чтобы покормить свою супругу. Но рядом он видит крупного бабуина. В результате, через несколько дней семейство покидает это место. 4 года подряд их преследуют неудачи, и никак не удается вывести птенца. Эти птицы вместе и на следующий год. В период гнездования самка делает более чем странный выбор. Дупло в старой обособленной смоковнице, полностью открытое с одной стороны. Здесь обитают дятлы, а это означает, что дерево гнилое. Оно полно муравьев. На нем масса трещин. Но еще опаснее то, что оно фиговое, и на его еще живых ветвях скоро начнут созревать вкусные плоды, которые обязательно привлекут и бабуинов, и других обезьян. Но самка неустрашима и вскоре оповещает сородичей о том, что первое яйцо уже отложено. Все самцы вместе и встречают это известие с огромным энтузиазмом. После того, как самка уселась на 40 дней высиживания, первым вылетает этот наиболее молодой самец. Младший сын теперь уже знает, что в эту пору он уже достаточно взрослый для того, чтобы думать о своем желудке. С этого момента он должен обеспечивать кормом не только себя, но и мать, и своего будущего родственника. Дожди в этом году хороши, трава высока и почти скрывает воронов, возвращающихся к гнездовому дереву. Открытая сторона гнезда позволяет самке проследить, где находятся остальные. Она не дожидается самцов и слетает с гнезда. Опять в группе сложности. Пока самец приветствует свою супругу, их старший сын терпеливо ждет, чтобы покормить ее. Все это было бы в порядке вещей, если бы не его поза. Она свидетельствует, что он бросает вызов своему отцу. Хотя она и голодна, все же отвергает его подношение в знак неодобрения такого поведения. Сын должен принять решение: или остаться в подчинении, или покинуть семейство. Самка улетает обратно к гнезду. Сын продолжает вести себя вызывающе. Принося корм, он ходит вокруг отца. И тем, что он, предлагая ему корм, не дает его, он, кажется, хочет утвердить свое господство.